Всем привет! Приобрели печь Горыныч 3 с системой обогрева воздуха, банный камин максимальной комплектации. Доехало все в целости. Больше переживал за вот эту вот каминную дверь, что она не доедет. Но в итоге доехала, все отлично. Немного и она коптит, не знаю пока почему, еще не разобрался. Сейчас будем чуть позже смотреть. Очень достойно. Все работает. Все очень круто. Кочерга, совок, щетка там шли бонусом. За это отдельное спасибо. Помывочное, собственно, вот оно все. Как она в простенок встает. Стенка пол кирпича. Водяной бак делал сам. У них у продавца заказывать не стал. Нужные объемы, необходимого объема все сделал. Собственно, вот воды в баке более 100 литров. Она закипает при второй растопке уже. Парилки в сердце бани. Все это выглядит вот так. Дымоход тоже брал у них, у этих ребят. Стартовая труба шла бонусом, тоже нам ее подарили, за что тоже отдельное спасибо продавцу. Ну и дальше идет сэндвич через потолок. И, собственно, вот пар очень мягкий. 3 ковшика вот таких маленьких. Поддаешь, выливаешь сюда, и если тут уже градусов 80, уши в трубочку сворачиваются. Прям здорово. Пар не видно, но он прям так мягко-мягко оседает. Очень круто, очень понравилось. Это парогенератор, закрытая каменка. Теперь из фишек, из плюшек труба, вот эта, воздух, который подсасывается из комнаты отдыха. Изначально в комплекте здесь идет гофра алюминиевая. Вот, я сделал трубу с нержавейки, все варено, проварено, смотрится более эстетично. Вот. Труба эта не нагревается, то есть максимум она, вот до сюда, где-то вот там вот она горячеватая, вот за счет вот этого лучевого тепла, а все остальное, так, тепленькое, то есть, обжечься невозможно. Обжечься можно только вот расстояние здесь, сантиметров, наверное, 25 примерно. Вот это место, да, капец как нагревается, но, опять же, нагревается оно так, что здесь никто не ходит, но и температура такая, что тут особо не загорится, загореться нечему. То есть, и вот эта вот рейка. Посмотрим со временем, может что-нибудь еще придумаем. О чем я, наверное, пожалел. Решил немного сэкономить. Вот это вот обрамление заказывать не стал. Тоже решил его сделать сам. Руки из правильного места растут. Но, лучше бы я заказал. Просто я бы времени потратил меньше. Стоит он не так дорого. И он себя оправдывает. То есть, с ним намного красивее. Выключатель. Вентилятор работает. Пропускает через всю печку. И отсюда уже выходит воздух. Причем я был приятно удивлен, что на самом деле, да, это все работает. Это прям, может минут 10. Вот эту вот комнату отдыха 5×6. Он ее прогревает минут за 15, если печка горячая. Печкой довольны. Все прям отлично. Спасибо продавцу, спасибо Термосфере. Буду вас рекомендовать обязательно.